28 января 2023 года. Карнеги-холл. В воздухе висит такое напряжение, какое бывает только перед историческими свершениями. На сцене миниатюрная женщина на невероятно высоких шпильках. Она готовится сделать то, что многие в мире классической музыки назвали бы безумием. Исполнить все 4 концерта Рахманинова и рапсодию на тему Паганини за один вечер. Это более 4 часов сложнейшей музыки, колоссальная физическая и эмоциональная нагрузка. Чтобы понять масштаб события, представьте, что пианистке, дирижеру, некоторым оркестрантам и нескольким зрителям в качестве эксперимента было предложено надеть носимое устройство, отслеживающее сердцебиение, чтобы оценить воздействие произведения на протяжении столь уникального концерта. Длительность и интенсивность концерта потребовали того, что каждую из 5 частей Ван исполняла в новом наряде. Во время последней части концерта для фортепиано с оркестром номер 2 один из зрителей потерял сознание, из-за чего концерт пришлось остановить, пока ему оказывали медицинскую помощь. Концерт был возобновлен через 20 минут. По завершении программы Ван исполнила на бис еще и «Танец блаженных духов» из оперы Кристофа Виллибальда Глюка «Орфей и Эвридика». В этом видео мы разберем жизнь Юджи Ванг от игрушечного пианино в Пекине до звания главной рок-звезды классической сцены, которую одни боготворят, а другие нещадно критикуют, и на этом мы также остановимся подробнее. Ван Юдзя. Юджа Ванг. Как правильно? Разница в написании и произношении связана с правилами транскрипции китайских имен и тем, как сама пианистка адаптировала свое имя для международной карьеры. Ван Юдзя – это традиционный китайский порядок. В Китае фамилия всегда ставится на первое место, а имя на второе. Ван – это фамилия, а Юдзя – это личное имя. Юджа Ванг – это западный вариант. Переехав на запад, пианистка адаптировала имя под привычный там стандарт. Сначала личное имя, затем фамилия. Ван Юдзя – это ее настоящее имя по китайским правилам. Юджа Ванг – международный сценический бренд. Юджа родилась в Пекине 10 февраля 1987 года. Ее семья была воплощением ритма и движения. Отец Ван Цзяньго – профессиональный перкуссионист. Мать Джай Цзэмин – танцовщица. Казалось бы, судьба девочки была предопределена. Мама мечтала увидеть дочь в балетной пачке. Юджу водили на репетиции, надеясь привить любовь к танцу. Но девочка оказалась, по ее собственным словам, недостаточно гибкой и дисциплинированной для балета. Зато дома стояла фортепиано – свадебный подарок родителям. Для маленькой Юджи инструмент стал игрушкой. На нем она подбирала мелодии из балетов, которые слышала на маминой работе. В 6 лет начались серьезные занятия. В 7 лет – Центральная консерватория Пекина. Уже тогда педагоги замечали у девочки аномально быстрая обучаемость. В 12 лет она отправляется одна, без знания языка, в Канаду по программе обмена. Это был первый шаг к ее независимости, качеству, которое позже станет ее визитной карточкой. В 15 лет Юджа попадает в руки легендарного Гарри Графмана в Кертисовском университете Филадельфии. Графман, педагог Иланг-Ланга, сразу понял, что перед ним не просто очередной вундеркинд. Графман отметил тогда, что техника Юджи произвела на него впечатление во время прослушивания, но именно интеллект и хороший вкус ее интерпретаций выделяли ее среди других. Живя в США, она полюбила независимость американского духа, она стала человеком мира, сохранив китайское трудолюбие, но добавив к нему западную свободу самовыражения. «Когда я только училась, — вспоминает пианистка, — мой преподаватель всегда просил меня не торопиться. Тогда это воспринималось как недостаток, потому что я играла все быстрее и быстрее. Может быть, я нервничала и не могла контролировать скорость, с которой играла. Сама Юджа считает, что когда она жила в Китае, то была более сосредоточена. Ее ничто не отвлекало. А в Америке столько искушений для молодого любопытного человека. Она жадно знакомилась с новым для нее миром.
Ее звездный час наступил в 2007 году. Это классическая история. Марта Аргерич, живая легенда, отменяет выступление с Бостонским симфоническим оркестром. 20-летняя Юджа заменяет ее. Всего 2 репетиции и триумф. Первый концерт Чайковского в ее исполнении заставил критиков сразу замолчать. Стало ясно, родилась новая суперзвезда, способная заменить титанов прошлого. Как живет самая востребованная пианистка мира? Юджа дает более 100 концертов в год, проводя в дороге много времени, постоянно совершенствуясь. На каждом выступлении она ставит себе новые цели и задачи. Ее цитата: «Каждый раз я хочу попробовать что-то новое. Играя так много концертов, рискуешь повторить саму себя, а мне хотелось бы постоянно открывать в себе новые возможности». Юджа честно признается, ее дом – это чемоданы отеля. Она живет в Нью-Йорке, но бывает там редко. Ее жизнь – это бесконечный цикл. Самолет, репетиция, концерт, сон, самолет, репетиция, концерт. И называет себя интровертом. В редкие свободные часы она не посещает светские рауты, она ходит в тренажерный зал и читает. В личном плане она подчеркнуто закрыта, были слухи о ее романах, в том числе с дирижером Клаусом Меккеле. Но Юджа никогда не делает личную жизнь частью своего пиара. Для нее свобода – это возможность быть одной, когда это нужно. И вот мы подошли к самой противоречивой теме. В 2011 году, после ее выступления в Hollywood Bowl, музыкальный критик Марк Свет из Los Angeles Times написал, цитата: «Оранжевое платье, в котором Юджа Ванг выступала во вторник вечером, вероятно, надолго запомнится многим. Платье было таким коротким и узким, что если бы его было еще меньше, организаторам, возможно, пришлось бы ограничить вход для всех любителей музыки младше 18 лет без сопровождения взрослых. Если бы ее каблуки были еще выше, то ходить ей, не говоря уже о нажимании педалей, было бы попросту невозможно». С этого момента и началось. Хейтеры годами атакуют Юджу. Основные претензии от них – это неуважение классики, она отвлекает внимание от музыки своей сексуальностью, невозможно серьезно играть Бетховена в мини-юбке. Юджа долго молчала, но затем тоже ответила с присущей ей прямотой. Мол, если музыка чувственна, красива и провокационна, почему я должна выходить в закрытом черном балахоне? Я одеваюсь для себя, для своего комфорта и своего хорошего настроения. Несмотря ни на что, США и Европа ее любят. Австралийский журнал классической музыки Limelight включил ее в десятку икон стиля классической музыки. Она икона для тех, кто хочет омолодить классическую музыку. Также Ван является послом брендов Rolex и La Mer, а с 2011 года артистом Steinway & Sons. В 2019 году Ван была представлена в компании Rimowa вместе с Леброном Джеймсом и Кимом Джонсом. За блестками и каблуками часто забывают о главном – об аппарате, о феноменальной технике. Коллеги-пианисты в шутку говорят, что в ее пальце встроен GPS, она не смотрит на клавиатуру даже в самых безумных прыжках. Но хейтеры находят повод для нападок и здесь. Ее обвиняют в механичности, в том, что она играет слишком быстро и без души. Однако достаточно послушать интерпретации ее позднего Шуберта или Скрябина, чтобы понять, за скоростью стоит и глубочайший интеллект. Она работает с лучшими. Абадо, Дудамель. Клаудио Абадо однажды сказал, что Юджа одна из немногих, кто слышит оркестр так, будто она сама им дирижирует. Это признание стоит 1000 гневных комментариев о ней в том же Ютубе, который вечно ею недоволен. Юджа Ванг особенно бесит наших, русскоязычных, экспертов в кавычках. Если западные хейтеры чаще пишут о нарушении традиций, то русскоязычный сегмент в Ютубе, в Facebook – это вообще настоящий бастион консерватизма, приправленный специфическим советским академизмом. Основные претензии, которые можно встретить в комментариях, мол, где душа, где русская тоска, превращает, мол, филармонию в кабаре. В таком виде нельзя играть серьезную музыку.
и так далее и тому подобное. В СНГ же до сих пор жива установка: если ты играешь Рахманинова или Чайковского, ты должен страдать, потеть, бороться и выворачивать душу наизнанку. Потому Юджу и называют китайской машиной, роботом и спортивным снарядом. Русскоязычному зрителю кажется подозрительным, что Юджа играет сложнейшие пассажи с улыбкой или легким кокетством. Для них музыка – это тяжелый труд, а Юджа делает ее слишком легкой. Под любым видео Юджи на русском языке через 3-4 комментария обязательно пойдет обсуждение длины ее платья, она торгует телом, пишет заведущий пласт несчастных женщин и мужчин. Мне всегда нравилась ее реакция на эти злые языки. Если обобщать, то это звучит так: мужчины, держитесь. Женщины, не сдерживайтесь. Ее выбрали целью, потому что она угрожает, и она это прекрасно понимает, играя с этим и монетизируя. Что еще в нее летит? Ну, например, мол, как она жмет на педали в таких копытах? Многие диванные эксперты под видео пишут, что на таких каблуках невозможно чувствовать педаль, а значит, она играет грязно. Юджа не раз объясняла, что каблук служит ей дополнительной опорой, но для хейтеров ее шпильки – это читерство или просто лишний повод придраться, пытаться обесценить ее и ее технику, которую они не могут оспорить иначе. Очередной китайский проект, много мишуры, мало смысла. Такое тоже летит, безусловно, и это понятно. В русскоязычной среде существует предубеждение против раскрученных артистов. Если ты популярен, богат и на тебе платье от кутюр, значит ты попса. Настоящий гений, по их мнению, видимо, должен быть бедным, закрытым и желательно несимпатичным. В 2024 году Юджа наконец получила свою заслуженную премию Грэмми. Это стало официальным подтверждением того, что мир признал ее не просто техническим феноменом, а глубоким художником. Она продолжает рисковать, она дает мастер-классы, где учит молодых музыкантов не бояться самовыражаться. Она создает и шоу, объединяя музыку с видеоартом. Юджа Ванг – это живой ответ всем, кто считает, что классическая музыка умирает или должна храниться в музее под стеклом. Она вынесла ее на стадионы, сделала ее модной, дерзкой и живой. Ну что плохого-то? Надо же продать. Кстати, отдельное спасибо диванным искусствоведам за преданность делу и их неусыпный контроль над всем, что делает Юджа. Это же какая выдержка нужна. Каждый раз с лупой приглядываться к отсутствию глубины. Невозможно их всех переубедить, для кого классика должна пахнуть нафталином, а пианистка выглядеть как запылившаяся библиотекарша в депрессии. До 2022 года она, кстати, тесно сотрудничала и с Валерием Гергиевым, оркестром Мариинского театра. После начала полномасштабного вторжения их совместные выступления прекратились ввиду отмены самого Гергиева. После февраля 2022 года Юджа Ванг не выступает в России. Ее гастрольный график сосредоточен в США, Европе и Азии. Пытаясь разгадать ее секрет, мы часто совершаем одну и ту же ошибку. Пытаемся разделить ее на части. Отдельно обсуждаем ее феноменальную технику, отдельно ее гардероб и отдельно ее вызывающую независимость. Но правда в том, что Юджа – это монолит. Ее невозможно разобрать на детали. Ее музыка звучит именно так, потому что она не боится быть собой на 100%. И в Рахманинове, и в выборе платья. Пока ее обсуждают, пока они спорят, пока ее наряды вызывают скандалы, классическая музыка остается в центре внимания, и это, пожалуй, ее главная заслуга перед этим жанром. Учитесь. Мир классики уже никогда не будет прежним. Что думаете вы? Она гений или она продукт маркетинга? Пожалуйста, пишите свои комментарии, поспорим. На этом на сегодня все. Спасибо, что посмотрели. Оставляйте, пожалуйста, свою реакцию. Всем пока.